Доброго дня вам, я Мурат бин Муслим, и вы на канале Курдское просвещение. Мы находимся в южной столице Кыргызстана, в городе Ош. Курдов здесь немного, буквально на пальцах можно сосчитать. Зато в Ассамблее дружбы народов есть курдский дом Мала Курда. И с заместителем председателя Курдского дома Муслимом Чердизовым нам удалось встретиться и поговорить. Муслим оказался очень добрым и гостеприимным человеком и любезно пригласил нас к себе домой. В каком году образовался ваш курдский дом? Наш курдский дом образовался в 2006 году, в апреле месяце. Цель нашего дома, чтобы наши курды не забывали свой язык, свои обычаи. У нас в стране существует, в городе, национальные культурные центры, в том числе и наш курдский национальный. Цель нашего центра, в основном мы показываем наши обычаи, народные обычаи, значит, культуру свою показываем, песни свои показываем. Это у нас происходит во время торжественных праздников. Отвечаем всегда Новый Навруз, обязательно участвуем. Потом бывает День независимости, День города. И бывают гости из-за рубежа. Вот в прошлом году День независимости были гости из Узбекистана. Наш центр и в том числе и другие культурные центры выступили. Мы заняли призовое первое место. С 2006 года ваши успехи какие? У нас было много плюсов и немножко минусов было. Основная наша цель была создание школы на курдском языке, детей обучить. Надо сказать спасибо местной организации, то есть губернатору и мэру города. Они нам выделили помещение бесплатно. Но так как мы не могли это осуществить на самом деле, первая причина в том, что наши курды проживают очень разрозненно. Город у нас достаточно тоже большой. Села, где они живут, находятся на расстоянии 30-40 километров. Компактного проживания нету. Мы не смогли детей собрать и школу сделать. Но мы планируем самоучителей курдского языка достать. Они у нас, оказывается, есть. В Алматинском курдском центре. Мы хотим обратиться туда, чтобы они нам помогли вот этой литературой. Чтобы дети не забывали свой язык. Вот это наша основная цель. Получаете ли вы помощь от государства или от иных структур? У нас организация общественная, на добровольных началах. И наша организация существует как бы на взносах. Мы собираем взносы. Но это мало. Для нормальной работы вести мало. От государства у нас бывает частичная помощь, например, когда надо изготовлять национальную кухню там, на выставку, или там одежду шить. Государство частично предоставляет нам деньги, но это очень мало для хорошей работы. Так как у нас нет ни коммерческих структур, ни своей государственности, извне мы никакой помощи не имеем. Мы только надеемся на сами себя, на свои пожертвования. Есть ли точные данные о численности курдов? О численности курдов, можно сказать, на 99%, на 98% мы знаем. У нас в республике проживает около 25 тысяч этнических курдов. Так, в том числе, значит, в Таласской области около 6 тысяч живут. Остальные живут в Чуйской области и в городе Фрунзе. В нашей Ошской области и в Джалабаде, то есть по южному региону, но у нас республика как бы географически делится на южный регион и на северный регион. Примерно вот этих трех областях, Джалабадской, Ошской и Баткенской областях, проживает около 1243 курдов. Вот, например, село Мады есть, 15 семей, 93 человека. Допустим, город Кызылкия есть, там 21 семей живут. 129 человек. В селе Навкат 11 семей, 66 человек. Село Джана-Алай 10 семей, 44 человека. Село Араван 10 семей, 54 человека. В городе Ош живет 67 семей, 384 человека. Так. В городе Джалалабад 216, значит, в городе Кокянгар 53 человека, в совхозе 115 человек и в селе Сафаровка 111 человек. Всего около 1300 человек.
Вот. Здесь теперь еще один нюанс есть. Например, в городе у нас из 384 человек по документам только 220 человек являются курдами, остальные записаны азербайджанцами, другими национальностями. Это в связи с тем, что когда во время репрессий люди меняли свою фамилию, то есть национальность меняли, боялись. Теперь скажите об истории появления курдов на территории Средней Азии. Курды впервые попали, значит, в 1937 году вследствие сталинских репрессий, когда был ликвидирован Курдистанский округ, то есть Красный Курдистан был между Карабахом и Арменией в составе Азербайджана. Впервые курды попали в 1937 году. Вторая волна больших переселений попала в 1944 году, в декабре месяце, ноябре-декабре. Это уже вторая волна. Курды были высланы из Грузии, в основном из Грузии. Мы были высланы с Ахалкалакского района. В этом районе, в Ахалкалакском районе проживало 9 курдских поселков было, только в Ахалкалакском районе. Но остальные тоже мы не знаем. Были много курдов переселены. И они были переселены на территории 3 республик. Казахской ССР, Узбекской ССР и в Киргизской ССР. Если считать из города Караганды до Ольской области, это примерно 3000 километров. Это было 7 областей, ну и по районам. Выселены были как? Например, наше село проживало 58 семей в нашем селе. Они попали в территорию 3 республик. Казахстан, Киргизстан, Узбекистан. В Таласскую область попали, в город Бишкек попали, тогдашний Фрунзе была наша столица. И попали в город Ош, Кызылкия, город Сулюкта. В Узбекской ССР они попали, значит, в Андижанскую область, в Наманганскую область попали и в Ташкентскую область жило. Ну, разрозненно. В основном курдов переселяли по принципу 4-5 семей в одно село. И то, если было 2 брата, один брат попал в Казахстан, второй попал, допустим, ну, попали в Киргизстан или в Узбекистан. И до 1956 года мы не знали о друг друге, ничего не знали, потому что ни письма не были, мы не имели права отойти от своего села, если даже в город пойти или, допустим, в районный центр пойти за медицинской помощью или еще зачем-то. Надо было спрашивать специальное разрешение у комендатуры, и тогда разрешали. А в 1956 году отменили вот это спецпереселение, потом люди начали искать. Это уже получилась вторая волна, как бы добровольно уже переселялись, потому что там, если отец попал, допустим, старшим братом в Казахскую ССР, 2 брата попало в Киргизский ССР, потом они начали переезжать вот так. Родственникам находить. Ну что, это много людей тоже погибло, умерло от голода, от холода. Но надо спасибо сказать местному населению, киргизам, узбекам, казахам. Они сами жили бедно в то время. Отец, по рассказам отца, ну я-то родился здесь уже в 49 году, а мы были переселены в 44-37 годах, значит. По разговору старших, вот местное население, чем могло, оно нам помогало. Чем могло? Они вот даже последним, если у них была косточка орешная одна, они пополам делились с нами. Очень хорошо к нам. И благодаря вот этому людям наш курдский народ выжил. Но первые годы много умерло от голода, от холода, от болезни. Особенно наше село достигла большая трагедия, которые попали в Наукатский район. Они 17 дней ехали в эшелоне, короче, целый месяц ехали, около месяца. Многие заболели, вшивость появилась. Потом, значит, зимой, в декабре было очень холодно в 1944 году. Они начали карантин, баню. После бани вышли люди, многие в пневмонию, там, в ОРЗ заработали.
первый год 30% погибло из нашего села. Первый год. А потом уже начали естественные смерти умирать. По болезни, кто как. Вот первый год очень много людей пострадало. Вот. Было то, что даже вот от семьи никто не остался, никого не осталось. Много осталось детей-сирот. Каково положение курдов на данный момент? Материальное положение очень хорошее. Все курды работают наравне со всеми. Никто нас не притесняет. На этой оптимистичной ноте мы и заканчиваем свой репортаж. Пожелав удачи и творческих успехов Апе Муслиму, мы сели в свой автомобиль и поехали дальше искать сюжеты для нашей программы. Напомню, что мы находимся на юге Кыргызстана в городе Ош. Как говорится, кто ищет, тот найдет. Проехав по нескольким поселкам, мы нашли очевидцев той страшной трагедии – репрессии 1944 года. Эти люди рассказали весь ужас тех дней. Пережив такое, мне кажется, человек уже никогда не сможет смеяться и улыбаться. Но они нашли в себе силы выжить. Об этом и о многом другом, дай бог, в наших следующих программах. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пишите свои комментарии. До встречи!